у нас сегодня непогода. Слякоти 2 градуса тепла. Знаешь, я 3 долгих сложных года с преданностью пса тебя ждала. Рисовала в голове сюжеты нашей встречи и касаний рук. Теплую весну сменяло лето, продолжая тот порочный круг. Ты не появлялся в моем мире ни звонка, ни краткого письма. В нашей скромной крошечной квартире я сходила день за днем с ума. Жизнь твоя блестела перламутром, а моя тускнела каждый час. Но сегодня, этим ранним утром, я проснулась с мыслью не о нас. Я не сразу это осознала, все случилось будто бы во снах. Солнце луч, подушка, одеяло, кофе и счастливый блеск в глазах. Может, этот блеск в глазах лишь малость, но о прошлых чувствах не скорбя, я сегодня снова улыбалась, так же, как с тобой, но без тебя. Я не начинаю жизнь сначала, этот пафос точно не по мне. Просто я вчера еще скучала, а сейчас тоска горит в огне. Нет в душе обиды и нет боли, будто бы надет защитный шлем. Я сегодня первый день на воле. Это чувство не сравнить ни с чем. Проведя 3 года, как на тризне, двигаюсь вперед, хоть в сердце брешь. Это не рождение новой жизни. Это крах былых пустых надежд.